Всем привет! Перед вами схема с трансформатором, диодным мостом, переключателем и конденсатором. Трансформатор понижает сетевое напряжение 230 вольт примерно до 12, и вы видите перед собой эту синусоиду. Ну а сейчас я подключил щуп осциллографа на выход диодного моста. Прошу заметить, что конденсатор еще не включен в цепь. Вы можете увидеть, что все полуволны стали положительные, а до этого плюс-минусом менялись 100 раз за 1 секунду. Ну а после того, как я нажму на микропереключатель, цепь замкнется. А это значит, что на выходе диодного моста появится сглаживающий конденсатор. Смотрите, как волны сменяются на постоянное прямое напряжение. Конечно, это база в мире электроники, но меня всегда завораживают свойства электролитических конденсаторов. Кстати, если вы не знали, такая схема используется практически в любой электронике, будь то зарядка для телефона, телевизор, стиральная машина, игровая приставка, проигрыватель или еще что.